Всем привет, ребята! У нас что-то с погодой что-то не так. Капец, вот. Капец. Уже к нам дождь капает. Вон, а что происходит? Капец. Уже к нам дождь пришел, к нам домой. Капец. Мы с вами хотели покупаться, но никак. Капец просто. Чё с погодой? Так похож на какой-то ураган какой-то. Реально. Капец. К нам дождь тут капает. Капец. Это что такое? Капец. Матер больше. У нас там еще и дырка еще. Капец. Фу. Ой. Фу. Бэ. Сердечком. И еще одно. С сердечком. Капец. Ага. Дождик, нам капель капает. Капец, у нас тут полом уже мокрый. Уже и сверкнуло. Капец. Капец. Пугаешь. Это что, град капает? Ну вас нафиг. Ну вас нафиг. Ну вас нафиг надо. Да. Дождя нам тут еще и не хватало. Капец. Что происходит? Вы слышите, это походу град такой капает. Капец. Сейчас я это выложу в YouTube.